Добрый вечер. Сегодня, под треск костра и тишину ночи, мы отправимся в путешествие по Древнему Египту. Мы увидим Мемфис, первую столицу, заглянем к пирамидам Гизы, пройдемся по храмам Луксора и Карнака и спустимся в долину царей. Все это будет медленно и спокойно, чтобы вы могли расслабиться и уснуть под мерное повествование. Прежде чем начать, подпишитесь на канал. Это поможет нам делиться новыми историями и каждый раз возвращаться к огню, который убаюкивает и согревает. У самого Нила, там, где река разделяет земли на плодородные поля и бескрайние пески, возник город Мемфис. Его рождение было подобно восходу солнца. Сначала маленький рассветный огонек, затем свет, охвативший всю землю. Мемфис стал сердцем, из которого начал биться ритм Великого Египта. Каждую весну Нил разливался. Его воды приносили плодородный ил, укрывая землю мягким ковром. Поля зеленели, и жизнь пробуждалась. Египтяне знали, что в этом цикле заключена сама вечность, разлив, плодородие, жатва. Мемфис был поставлен там, где Нил открывал свои щедроты на обе стороны, словно город должен был стать посредником между землей и небом. Вокруг города росли деревни. Люди возделывали поле, разводили скот, ловили рыбу в реке. Они приносили в Мемфис зерно, ткани, керамику. Город оживал с каждым рассветом. На узких улочках слышался звон каменных инструментов, крики торговцев, шаги груженных ослов. По берегам Нила лодки скользили медленно, перевозя корзины с урожаем, кувшины с вином и тяжелые каменные блоки, предназначенные для храмов и гробниц. Мемфис был не только столицей, но и символом объединенного Египта. Здесь встречались люди из Верхнего и Нижнего царства. Они приносили с собой разные традиции, разные песни, разные ритуалы, и все это сливалось в один общий поток. Город жил как сердце огромного организма, и его ритм задавала река. В центре возвышался храм Птаха. Его белые стены отражали свет солнца днем и сияние огня ночью. Внутри храма всегда горели лампы и костры. Огонь поддерживали жрецы, они считали его живым воплощением творения. Костры не гасли, их пламя было знаком, что жизнь продолжается, что порядок сохраняется. Ночью Мемфис преображался. Когда солнце скрывалось за горизонтом, город погружался в теплый полумрак. Костры горели у домов, на площадях, у входов в храмы. Их свет ложился на стены, отражался в воде Нила. С берега можно было увидеть, как весь город светится огоньками, словно звездное небо спустилось на землю. Около костров собирались семьи. Люди готовили еду, рассказывали истории, слушали звуки ночи.
Дети засыпали под треск дров, старики вспоминали давние времена. Все это создавало чувство покоя и единства. Мемфис жил и днем, и ночью, но ночью его дыхание становилось ровным, спокойным, словно сам город отдыхал вместе со своими жителями. Мемфис был городом мастеров. В его узких улочках стучали молотки каменотесов, звенели бронзовые долота, скрипели колеса гончаров. Днем там кипела работа. Из глины рождались кувшины, из бронзы — орудия и украшения, из камня — статуи богов и царей. Каждый мастер работал медленно и сосредоточенно, словно чувствовал, что его труд — часть великого порядка. На рынках шумели торговцы. Там можно было услышать голоса со всех концов Египта. Одни привозили ткани, другие — благовония и масло, третьи продавали зерно и овощи. Звуки сливались в ровный гул, а в воздухе смешивались запахи еды, смолы, ладана. Все это было частью живого дыхания города. Жрецы занимали особое место. Они следили за тем, чтобы порядок сохранялся, чтобы огни в храмах никогда не гасли. Каждый рассвет они встречали у алтарей, поднимая руки к свету. Их одежда была белой, символизирующей чистоту. Они произносили гимны, и костры разгоралось ярче, словно подтверждая связь между человеком и небом. Храм Птаха был не только местом поклонения, но и хранилищем знаний. В его темных залах находились свитки и записи, которые рассказывали о ремеслах, законах и обрядах. Огни факелов освещали священные символы на стенах, а запах ладана наполнял пространство мягкой дымкой. Дворцы фараонов сияли величием. В их садах росли пальмы и гранатовые деревья, журчали фонтаны, бегали дети и слуги. Внутри дворцов пол устилали ковры, стены украшали росписи. Музыканты играли на арфах и флейтах, создавая спокойный ритм, который разливался по залам. Вечером, когда работа заканчивалась, Мемфис снова собирался вокруг костров. Огонь горел ровно, освещая лица людей. Рядом сидели ремесленники, крестьяне, жрецы. Кто-то тихо разговаривал, кто-то слушал, а кто-то просто молчал, глядя на пламя. Костер объединял всех, превращая шумный город в единое пространство. Свет огня ложился на стены домов, отражался в воде, и казалось, что сам Нил дышит вместе с городом. Его течение было ровным и спокойным, и в этом течении было что-то вечное. Мемфис жил в гармонии с рекой, и эта гармония чувствовалась во всем. Храмы Мемфиса возвышались над домами, их стены были сложены из больших каменных блоков. В солнечном свете они сияли белизной, а ночью оживали в свете огня. Жрецы заботились о том, чтобы священные огни никогда не угасали.
Они добавляли в костры смолу и древесину, и пламя горело ровно, наполняя храмы мягким светом. Внутри храмов царила тишина. Огненные чаши стояли вдоль стен, их свет отражался на колоннах, уходящих вверх в полумрак. Тени медленно двигались по резным изображениям богов, делая их живыми. Здесь время текло иначе, чем за пределами храмов. Каждый шаг жреца, каждое движение было размеренным и спокойным. Главным божеством Мемфиса был Птах. Его считали создателем всего сущего. В храмах ему приносили подношения — зерно, хлеб, вино, ткани. Все это укладывали перед статуями, освященными огнем. Жрецы возносили гимны, и слова растворялись в треске костров, будто сами боги слушали их. Помимо храмов, в городе стояли святилища меньшего размера. Там огни горели по вечерам, и люди собирались вокруг них. Одни приходили с просьбами, другие — с благодарностью, третьи — просто чтобы почувствовать покой. Костер объединял всех, кто оказывался рядом. Его свет был одинаков для бедных и богатых, для ремесленников и правителей. Ночью Мемфис был наполнен этим огнем. Улицы освещали факелы, площади, костры. Их отражения ложились на стены, и город светился в темноте. Дети засыпали в домах, слушая треск огня. Старики сидели у костров и смотрели в пламя, вспоминая прожитые годы. Ветер приносил запах дыма и ладана. Он тянулся вдоль Нила, смешиваясь с прохладой воды. В отражении реки можно было увидеть сотни маленьких огней, и казалось, что звезды спустились с неба и растворились в воде. Священный огонь был для египтян символом порядка. Пока он горел, жизнь продолжалась. Мемфис жил в этом свете, и каждая ночь становилась подтверждением того, что мир остается в равновесии. В центре Мемфиса, недалеко от храмов, возвышались дворцы фараонов. Их стены были выложены из камня и обмазаны известью. Белизна сияла в солнечном свете и казалась продолжением неба. Днем их отражение падало в воду Нила, а ночью они светились в отблесках костров, словно огромные факелы в темноте. Внутри дворцов царил иной ритм. Широкие залы украшали колонны, расписанные орнаментами. На стенах изображали сцены побед, торжеств и процессий. Слуги расставляли светильники вдоль проходов, и мягкое пламя огня освещало эти картины, превращая их в живые. Фараон проходил по залам, а за ним тянулись жрецы, песцы и советники. Все в этом мире подчинялось строгому порядку. Сады при дворцах были зелеными оазисами. В тени пальм журчали небольшие каналы с водой, выкопанные так, чтобы прохлада Нила проникала во дворцы. Там росли гранаты,
инжир, виноград. Воздух наполняли запахи цветов и свежей травы. Вечером в садах зажигали факелы и маленькие костры. Их свет отражался в воде бассейнов и фонтанов. Музыка звучала в этих садах. Арфисты перебирали струны, флейтисты тянули протяжные звуки. Мелодии текли спокойно, сливались с треском огня и шелестом листвы. Иногда их дополнял тихий плеск воды в каналах, и все вместе превращалось в одну мягкую симфонию, в которой растворялся весь дворец. Во время праздников Мемфис оживал особенно ярко. В залах собирались гости, светильники горели десятками, огонь отражался в золотых украшениях и тканях. Люди поднимали кубки, а жрецы возносили гимны. Но и тогда в центре оставался огонь. Костры горели во дворе, факелы стояли у колонн, и свет пламени соединял этот шумный мир с тихим дыханием вечности. Ночью дворцы Мемфиса были тихими. Лишь несколько костров продолжали гореть в садах и у входов. Их мягкое свечение ложилось на камень, на деревья, на статуи. Фараон отдыхал в своих покоях, но огонь не гас. Он был символом того, что жизнь продолжается, что порядок сохраняется, что Мемфис не спит полностью. Город жил вместе с дворцом. Простые жители знали, что в центре всегда горит огонь, что он освещает храмы и дворцы, что он соединяет их судьбы с судьбой всей страны. В этом свете все чувствовали себя частью чего-то большого и вечного. Когда солнце окончательно скрывалось за горизонтом и небо над пустыней становилось густо-синим, Мемфис погружался в особенное состояние. Город затихал, но не засыпал полностью. Огонь оставался его сердцем. Костры горели у домов, у храмов, во дворах дворцов. Их свет был мягким, теплым и ровным. По узким улицам медленно расходился запах дыма. Он смешивался с ароматами смолы и ладана, которые жрецы жгли в храмах. Воздух становился густым и спокойным, словно сам город дышал через эти огни. Нил продолжал свое течение. Его темная поверхность отражала отблески костров, и казалось, что сама река наполнена огнями. Вода несла этот свет дальше, уводя его к другим деревням и поселениям, словно Мемфис делился своим дыханием со всей страной. Ночью особенно ясно слышались звуки. Треск огня у домов, плеск воды у берегов, далекие крики ночных птиц. Иногда тихий шорох шагов, когда жрецы обходили храмы и проверяли священные огни. Все это складывалось в единый ритм, размеренный и медленный. Дети спали в домах, и их сны были освещены мягким светом костров. Старики сидели молча рядом с огнем, глядя в пламя, будто читали в нем прошлое и будущее одновременно.
Молодые мужчины и женщины рассказывали истории, и их голоса тонули в треске дров. Город отдыхал, но жил. Мемфис был больше, чем просто столицей. Он был символом гармонии между человеком и рекой, между землей и небом, между жизнью и вечностью. Его огни горели так же, как горят звезды в ночи. Одни ближе, другие дальше, но все они складывались в картину, которая дарила покой. И когда ночь становилась особенно глубокой, костры все еще светились. Их пламя было дыханием города, его сердцем и его памятью. Мемфис спал, но его огонь не угасал. На западном берегу Нила, там, где пустыня встречается с рекой, возвышаются пирамиды. Их силуэты проступают из песков, словно горы, созданные руками человека. Днем они сияют в солнечном свете, ночью становятся темными тенями на фоне звездного неба. Эти каменные исполины стоят здесь уже тысячи лет, и Мемфис, раскинувшийся неподалеку, всегда жил под их величественным взглядом. Самая большая из них — пирамида Хеопса. Ее каменные блоки возвышаются на десятки метров, образуя идеальные линии, сходящиеся в одну точку. Рядом с ней пирамида Хефрена, чуть меньше, но столь же величественная. Еще дальше пирамида Менкаура, последняя из трех. Вместе они создают ансамбль, который кажется вечным. Строительство пирамид было делом всей страны. Каменные блоки добывали в карьерах, вытесывали долотами и молотами, затем перевозили к месту строительства. Сотни лодок скользили по Нилу, нагруженные камнем. На берегу блоки поднимали с помощью канатов и саней, тянули по песку, укладывали на заранее подготовленные платформы. Все это было медленно, но неумолимо. Тысячи людей трудились на строительстве. Одни добывали камень, другие резали его, третьи устанавливали блоки. В этом процессе не было спешки. Каждый шаг был частью большого плана, и каждый человек чувствовал себя частью великого дела. Днем их труд освещало солнце, ночью — огни костров. Пламя горело на строительных площадках, освещало лица рабочих, блестело на каменных блоках. Костры были важной частью этой работы. В их свете жрецы проводили ритуалы, приносили жертвы богам, чтобы строительство продолжалось без бед. Рабочие собирались вокруг костров вечером, делились едой, слушали рассказы старших. В пламени они находили силу, покой и уверенность. Ночью пирамиды выглядели особенно величественно. Огонь освещал нижние ряды камней, их поверхности отражали мягкий свет, и казалось, что сами пирамиды горят изнутри. Ветер приносил запах дыма и горячего песка, звезды сияли над пустыней, и в этой тишине пирамиды становились частью вечности.
Вокруг пирамид всегда кипела жизнь. На широких площадках работали мастера, резчики, каменотесы. Днем слышался стук молотков, скрежет камня, голоса бригадиров. Люди трудились под палящим солнцем, их тела блестели от пота, а рядом всегда горели костры. Они давали не только тепло и свет, но и ощущение защищенности. В пламени огня люди видели символ продолжения жизни, знак того, что их труд имеет смысл. Жрецы часто приходили на строительные площадки. Они следили за тем, чтобы все шло по правилам. У костров возносились молитвы, поднимался дым ладана, в жертву приносили хлеб и вино. Каждый день начинался и заканчивался такими обрядами. Вечером, когда солнце скрывалось за горизонтом и пустыня наполнялась прохладой, жрецы поднимали руки к небу, и костры разгорались ярче, отражаясь на лицах строителей. Люди, работавшие у пирамид, жили рядом с ними. Возле площадок стояли простые дома из сырцового кирпича. Вечером рабочие собирались вокруг костров, ели хлеб, овощи, иногда мясо. Разговоры были неторопливыми, голоса звучали низко и спокойно. Дети бегали вокруг огня, их смех смешивался с треском дров. Все это создавало ощущение уюта даже в сердце пустыни. Свет костров ложился на каменные блоки, на песок, на лица людей. Огонь отражался в их глазах, делая их спокойными и сосредоточенными. После долгого дня труда пламя становилось местом отдыха, покоя, маленьким островом тепла среди холодной ночи. Жрецы рассказывали истории. Они говорили о богах, о фараонах, о вечности. Их слова текли плавно, сливаясь с треском огня и шелестом ветра. Рабочие слушали молча. Никто не спорил и не задавал вопросов. В этих историях было все: объяснение их труда, оправдание тяжелой работы, обещание бессмертия. Пирамида должна была стать домом для фараона, но ее величие дарило бессмертие и всем, кто участвовал в ее создании. Ночью стройка не прекращалась полностью. Факелы освещали подъемные пути, костры горели на углах площадок. В их свете двигались люди, тянули канаты, поднимали блоки. Пламя помогало не только видеть, но и чувствовать, что время идет, что строительство продолжается. Ветер разносил запах дыма, смешанный с горячим песком и потом, и все это становилось частью вечного процесса. Когда наступала ночь, пирамиды обретали особое величие. Их очертания поднимались над песками, и в свете костров казались горами, созданными не природой, а руками человека. Огонь отражался на гладких каменных блоках, создавая иллюзию, будто сами пирамиды светятся изнутри. В их тени тянулись длинные полосы света, уходящие в пустыню,
словно сама земля помнила о том, что здесь воздвигли люди. Фараон воспринимался как посредник между богами и людьми. Его гробница должна была быть вечной, и именно поэтому пирамиды возводились с таким тщанием. Люди знали, что каждый уложенный блок становится частью этой вечности. Каждый удар молотка, каждая искра огня у костра были шагами к бессмертию. Жрецы проводили ночные обряды у подножия пирамид. Они зажигали большие костры, и их свет ложился на каменные плиты. Жрецы возносили гимны Осирису, богу вечной жизни, и Ра, богу солнца, который должен был сопровождать фараона в его пути. Голоса звучали протяжно и спокойно, их ритм сливался с потрескиванием дров. Люди, работавшие на площадках, останавливались, чтобы послушать, и снова принимались за дело, словно вдохновленные силой этих слов. Огонь был символом жизни. Он горел ночью, когда солнце скрывалось, и напоминал людям, что свет никогда не исчезает окончательно. Костры у пирамид были продолжением солнечного огня, даром Ра, который поддерживали сами люди. В этом свете они чувствовали уверенность и покой. Иногда ночи были особенно ясными. Звезды сияли так ярко, что казалось, они опускаются ближе к земле. Пирамиды становились мостом между небом и пустыней. Их вершины тянулись к звездам, а костры у подножия напоминали о жизни на земле. Все это соединялось в одну картину, в которой человек и космос существовали в гармонии. Для современников пирамиды были не просто гробницами. Они были доказательством силы, порядка и вечности. Их белые стены сияли днем, их тени падали на город и поле, а ночью они становились оплотом тишины и огня. Люди верили, что пока стоят пирамиды, их страна будет жить. На восточном берегу Нила, в городе, который мы теперь называем Фивами, возвышались два великих храма Луксорский и Карнакский. Их каменные колонны, статуи и обелиски создавали мир, где человек чувствовал дыхание вечности. Эти храмы были посвящены богам, но их красота и величие говорили о том, что они сами стали частью небесного порядка. Карнак был огромным комплексом. Его стены простирались на километры, а колонны вздымались так высоко, что даже взрослый человек казался рядом с ними крошечной фигурой. В центре находился зал, где сотни колонн образовывали каменный лес. Их стволы были покрыты иероглифами и изображениями богов, а верхушки тянулись к небу, словно сами хотели стать частью небесного свода. Луксорский храм стоял ближе к реке. Его аллея сфинксов соединяла его с Карнаком, и по этой дороге когда-то проходили процессии. Сфинксы стояли рядами, их каменные лица были обращены вперед, а тела львов словно охраняли путь. Днем их обливало солнце,
Ночью они освещались кострами, и в их неподвижных чертах мерцал живой свет огня. Огонь был неотъемлемой частью жизни этих храмов. Костры горели у входов в священных дворах, у подножий статуй. Их пламя поднималось вверх, дым смешивался с ароматами ладана и смолы. Вечером в этих огнях отражались барельефы, и боги, высеченные в камне, оживали в мягком свете. Жрецы шли по колонным залам, держа в руках чаши с огнем. Их шаги были медленными, их движения плавными. Каждый звук растворялся в тишине. Пламя отражалось на каменных плитах пола, и казалось, что сам храм наполняется дыханием. Ночью Карнак и Луксор превращались в города огня. Их стены сияли отражениями пламени, статуи выглядели живыми, а обелиски уходили в звездное небо, будто соединяя Землю и космос. Люди приходили в эти места, чтобы ощутить прикосновение вечности. Здесь все было устроено так, чтобы человек чувствовал себя частью великого порядка. Каждый день в храмах начинался одинаково. Еще до рассвета жрецы поднимались, зажигали факелы и костры у входов. Их пламя освещало каменные стены, а тени ложились длинными полосами на песок. Внутри храмов жрецы открывали двери святилищ и приветствовали богов, которых они почитали. В их руках были сосуды с водой, хлеб, вино и благовония. Все это они приносили в дар. Огонь играл в обрядах особую роль. Его пламя было знаком жизни и вечности. Когда жрецы поднимали чаши с огнем, казалось, что свет Ра продолжается даже ночью. Костры горели у статуй богов, их треск сливался с голосами, которые произносили гимны. Эти звуки были протяжными и спокойными, похожими на дыхание самого храма. Раз в год происходил великий праздник Апет. Это был путь процессии от Карнака к Луксору. По аллее сфинксов двигались жрецы, за ними следовали музыканты и люди. В руках они несли огонь, и десятки факелов освещали дорогу. Ночью это шествие казалось рекой света. Пламя отражалось на лицах, на статуях сфинксов, на водах Нила, и все превращалось в единый поток. Музыка звучала во время праздника непрерывно. Барабаны, флейты и арфы создавали медленный ритм, в который вплетались голоса певцов. Все это сливалось с треском факелов, и ночь наполнялась особым дыханием. Люди шли рядом, некоторые молчали, другие тихо произносили молитвы. Но общее настроение было единым, спокойным и сосредоточенным. Жрецы жили при храмах. Их жизнь была размеренной, лишенной спешки. Днем они занимались обрядами, ночью следили за огнем. Костры горели у входов, в священных дворах и у подножия обелисков.
Их свет был постоянным, он никогда не гас. Для жрецов огонь был не только символом, но и частью их повседневности. Огни храмов соединялись со звездами. Когда ночь становилась особенно ясной, казалось, что небо и земля отражают друг друга. Обелиски уходили вверх, а их вершины светились в свете огня. В этот момент человек мог почувствовать, что он стоит посреди великого соединения, где нет границы между земным и небесным. Когда солнце скрывалось за горизонтом, и последние лучи гасли над пустыней, храмы Луксора и Карнака оживали в свете огня. Костры загорались у ворот, в священных дворах и у подножий статуй. Их пламя колыхалось на ветру, мягко освещая камень. В этом свете оживали барельефы, фигуры богов, сцены жертвоприношений, ряды иероглифов. Все это двигалось и переливалось, как будто дышало. Карнакский гипостильный зал становился настоящим каменным лесом. Огни стояли у основания колонн, их отблески уходили вверх, теряясь в темноте. Колонны были покрыты надписями, и каждая линия вспыхивала в огне, словно сама ночь читала слова, высеченные тысячи лет назад. Тишина была такой плотной, что треск дров казался голосом времени. В Луксоре оживали аллеи сфинксов. Факелы, установленные вдоль дороги, превращали ее в поток огня. Каменные львы с человеческими лицами освещались пламенем, и их черты приобретали особенную силу. В этом свете они казались стражами, которые никогда не спят. Жрецы обходили храмы с огнем в руках. Их шаги были медленными, движения плавными. Они поднимали чаши, и дым поднимался к небу, растворяясь среди звезд. Ветер разносил запах смолы и ладана. В этих движениях и звуках не было спешки. Все было размеренным, спокойным и вечным. В такие ночи храмы соединялись с небом. Обелиски, уходившие вверх, отражали свет костров, и их вершины словно касались звезд. Нил тек неподалеку, и его поверхность отражала отблески пламени. Вода двигалась медленно, и казалось, что сама река несет свет вместе с собой. Архитектура храмов была создана для того, чтобы напоминать людям о вечности. Каждая колонна, каждая стена, каждый символ были частью великого замысла. В свете огня они напоминали о том, что человек — лишь часть мира, а порядок существует вне времени. Храмы были отражением этого порядка, и ночь подчеркивала их вечное присутствие. Сотни лет прошли с тех времен, когда по аллеям сфинксов шли процессии и жрецы зажигали огни у статуй. Но даже теперь, когда многие стены потемнели, а колонны частично разрушены, храмы Луксора и Карнака продолжают хранить свой свет. Вечером, когда над пустыней опускается тьма,
здесь по-прежнему воцаряется особое дыхание ночи. Ветер проносится сквозь разрушенные дворы и обходит колонны, словно продолжает старый ритуал. Каменные стены стоят неподвижно, но кажется, что они помнят все: запах ладана, звуки гимнов, треск костров, которые горели у подножия статуй. В их трещинах и выцветших линиях скрыта память о тысячелетиях. Огонь уже не горит так, как когда-то, но воображение возвращает его. Представь мягкое пламя у ворот, свет в священных дворах, длинные полосы огня вдоль аллеи сфинксов. Представь дым, поднимающийся к небу, и тени, скользящие по камню. Все это оживает снова в ночи, словно храмы никогда не теряли своей силы. Над храмами звезды сияют особенно ярко. Их отражения ложатся на гладкие плиты и обелиски, и создается ощущение, что небо и земля связаны невидимой нитью. Карнак и Луксор становятся ее узлами, местами, где вечность спускается на землю. Ночь делает храмы еще величественнее. В тишине слышно лишь дыхание ветра и далекий плеск Нила. В этом молчании человек может почувствовать то, что чувствовали древние египтяне: спокойствие, уверенность и знание, что мир вечен. Храмы Луксора и Карнака стоят среди песков и будут стоять еще века. Их колонны и стены, их обелиски и сфинксы — это каменные свидетели времени. Они продолжают хранить в себе свет огня, который когда-то освещал их. И даже если костры давно угасли, в их молчании все еще слышен треск дров и тихие гимны ночи. На западном берегу Нила, среди темных скал, лежит место, которое египтяне называли Домом Вечности. Долина царей. Здесь, в узких ущельях, скрыты входы в подземные усыпальницы фараонов. Днем солнце обжигает камень, ночью над долиной повисает глубокая тишина. Лишь ветер шуршит между скалами, словно напоминание о дыхании времени. Гробницы высекали прямо в скале. Узкие коридоры уходили вглубь земли, залы расширялись, и стены покрывали росписи. Там изображали путь души в загробный мир божеств, которые сопровождали умершего, и символы вечной жизни. В свете огня эти изображения оживали. Фигуры богов двигались в отблесках пламени, краски мерцали, и казалось, что сама вечность дышит в этих стенах. Огонь был спутником этого мира. Факелы освещали коридоры, костры горели у входов в гробницы. Их свет был мягким и теплым, он делал камень живым. В тишине долины этот свет был единственным знаком жизни. Люди входили в гробницы, держа в руках огонь, и казалось, что они несут в вечность дыхание дня. Долина царей была не городом, а царством тишины. Здесь не слышно было детского смеха,
рыночного шума, песен. Здесь царил покой. Но этот покой не был пустым. Он был наполнен ощущением вечности. Каждая гробница, каждый коридор говорили о том, что жизнь продолжается за пределами видимого. Ночью, когда звезды сияли над горами, огни у входов в гробницы светились особенно ярко. Их пламя отражалось на каменных стенах, и весь ландшафт казался живым. Тени скользили по скалам, углублялись в трещины, ложились на песок. В этой игре света и тени рождалось чувство, что сама долина хранит тайну, которую невозможно разгадать до конца. 1000 лет назад сюда приходили жрецы. Они приносили жертвы, возжигали костры и произносили гимны. Их голоса разносились по ущельям, и ветер уносил их в ночь. В огне они видели жизнь, в дыме — путь к небу. Все было размеренным, спокойным, вечным. Теперь в долине царей царит тишина. Но воображение возвращает туда огни, факелы, гимны и шаги людей, которые жили тысячелетия назад. В этой тишине все еще звучит треск костров, которые освещали дорогу в вечность. Костер горит тише. Его пламя стало мягким, оно уже не поднимается высоко, а лишь мерцает, освещая землю вокруг. Треск дров звучит спокойнее, искры поднимаются в небо и быстро гаснут. Все вокруг становится неподвижным, словно сама ночь задержала дыхание. Мы прошли долгий путь. Мы были в Мемфисе и видели, как город жил в ритме Нила. Мы смотрели на пирамиды Гизы, которые соединяют землю и небо. Мы вошли в храмы Луксора и Карнака, где каменные колонны тянутся к звездам. Мы заглянули в долину царей, где вечность хранится в тишине скал. Все это осталось позади, как истории, рассказанные у огня. Теперь остается только покой. Костер согревает землю, его свет становится мягче, и ночь погружает все в тишину. Огонь горит медленно, ровно, спокойно. В его свете можно почувствовать дыхание древности и спокойствия, которое приходит вместе с тишиной. Пламя становится все меньше. Тени тянутся длиннее, и тишина заполняет пространство. Мир вокруг убаюкивает. Звуки огня становятся последними, что слышно. Они растворяются в ночи, и остается только покой. Костер горит. Ночь хранит тишину. Все готово для сна.